Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании. Сегодня мы подробно обсудим, как заменить сцепление на вашем миксере KitchenAid. Это важная процедура, которая поможет продлить срок службы вашего устройства. Начнем с того, что вам понадобятся следующие инструменты: отвертка с плоским и крестовым лезвием, ключи и, возможно, пинцет. Первым делом отключите миксер от сети и подготовьте рабочее место. Убедитесь, что у вас есть достаточно света и пространства для работы. Снимите пластиковую крышку на основании миксера, используя плоскую отвертку. Это нужно сделать осторожно, чтобы не повредить детали. После снятия крышки обратите внимание на внутренние компоненты. Здесь вы увидите сцепление, которое может быть изношено. Для начала отсоедините провода, ведущие к сцеплению. Запомните, как они были подключены, или сделайте фотографию для дальнейшего использования. Теперь открутите винты, которые крепят сцепление к мотору. Используйте крестовую отвертку, чтобы аккуратно удалить винты. Если они сильно прикипели, попробуйте использовать немного проникающего масла. После этого аккуратно извлеките старое сцепление. Возможно, вам понадобится пинцет, чтобы достать его, особенно если оно застряло. Перед установкой нового сцепления тщательно очистите внутренности миксера от пыли и остатков масла. Используйте мягкую тряпку или кисть для этого. Установите новое сцепление, убедившись, что оно правильно зафиксировано. Подключите провода так, как они были изначально подключены. Закрепите сцепление винтами, которые вы сняли ранее. Не забудьте проверить, что все компоненты находятся на своих местах. Теперь, когда сцепление установлено, верните на место пластиковую крышку и зафиксируйте ее. Если вы считаете это слишком сложным, помните, что мы предлагаем профессиональную диагностику без обязательств и забор и доставку на дом. Перед тем, как включить миксер, убедитесь, что все детали надежно закреплены, а рабочее место убрано. Подключите миксер к сети и проверьте его работу на низкой скорости. Если все работает нормально, вы успешно завершили процесс замены сцепления. Это был подробный процесс замены сцепления на вашем миксере KitchenAid. Если у вас остались вопросы, не стесняйтесь обращаться к нам. Мы также можем предоставить смету перед ремонтом, без звонков и без поездок. Вашему устройству нужен ремонт? Мы предлагаем бесплатную диагностику. Забираем и доставляем прямо к вашей двери, без звонков и поездок. Отправляем смету перед ремонтом и продолжаем только после вашего одобрения. Просто, прозрачно и профессионально. Ссылка в описании.